Подача воздухом. Ага. И он, видишь, как это самое. А как отдает, да? Ага. И прям, ну, догорает. Газ. Оно вот как Ну, вот. сначала лучше его на максимальном потопить, чтобы он, ну, запахи все ушли, все это, потом уже. Ну, красивое окно большое, да? На всю, получается, на всю высоту идет. Угу. Сейчас, это я, наверное, этот открыл вторичный, много подачи вторичного воздуха сейчас. Потихонечку, если открывать люк, Ага, потихонечку, чтоб чтоб сюда не это, потому что забьется. Вот закрыто. Это вторичная подача воздуха, насколько я понял. Вот сюда. Вот сейчас она минимальная. Ага, закрыто полностью, а там внизу открыто, да? Да. Снизу можно закрыть, это будет у него вообще минимальное горение огня. То есть экономное горение, чтобы быстро дрова не горели. Да, это когда уже греется. Чисто на огонь лучше вот такую вещь. Угу. Можно. Там закрыто, а тут открыто получается, да? Ну, нет, здесь тоже можно открывать. Вот этот. Это уже отрегулировать под себя. Ага. Так. То есть вот он, когда закрыт, у него вон щелочка маленькая Ага. есть. Чуть-чуть. А это вот мы его сейчас откроем вот так вот, потому что там много было. То вторичная подача воздуха вот на вот этот. Угу.